Są to dzieci z Kijowa, z Odessy, z Charkowa, z tych wszystkich miejscowości, w których są bombardowania. Oni po prostu uciekają w tej chwili przed wojną. Они спрашивают, что, когда закончится, когда это вообще закончится, что будет. Им страшно, и нам страшно. За детей, за себя, за свои семьи, за своих близких. Нам страшно. И своих детей жалко, и манюсеньки жалко вообще взагалі. У мене мрія, щоб це все закінчилося і щоб було все добре.